Всем привет, друзья! Я нахожусь в гараже. Со мной Ланус 1.5 восьмиклапанный. В общем, пропала тяга, начал троить и непонятно работать. Плохо заводиться, не держать холостые обороты. Начали проверять метки ГРМ. В общем, здесь откручиваем кожух. Он держится на 4 болтах. Вот он находится. Болты на 10. Далее откручиваем колесо и шкив коленвала. Он откручивается головкой на 17. Предварительно попускаем ремень ГУР, если у вас есть, а также ремень генератора. Вот мы как раз выставили метки распредвала в правильном положении и заглядываем под низ, а здесь как раз метки не совпадают. Вот видите, стрелочка и чуточку не совпадает. Походу перескочила на один зуб. Ремень менялся очень давно, и также он телепается, нету нормальной натяжки. Сейчас продемонстрирую. Вот видите, поэтому мы будем менять ремень ГРМ вместе с роликом. Так как у нас авто с ГУР, эта задача нам усложняется. Нам нужно будет предварительно слить жидкость ГУР, а также если мы будем менять помпу, то нужно слить охлаждающую жидкость. Чтобы добраться до ремня ГРМ, до его замены, нужно, у нас, повторюсь, комплектация с гидроусилителем, слить жидкость. Жидкость я снимал откуда? Вот шланга, внизу тут, возле телевизора. Далее берем ключик на 17 и на 22. На 17 для того, чтобы придержать, чтобы сама шланга высокого давления не свернулась. А на 22 откручиваем. Вот. Ну а далее будем снимать сам. Открутили мы шкив ГУРа. Он прикручивался 3 болтами под головку на 12. И сейчас такими движениями стащили его. И вот здесь, кажется, тоже под головку на 12 ключиком будем откручивать сам насос. Болтики выбрасывай. Сортировать отдельно, чтобы потом ничего не попуталось. Открутили мы насос гидрача. На вот таких болтиках по 12 длинненьких крепится. И далее нам нужно снять защиту ремня ГРМ. Вот один болтик и второй. Сейчас мы сняли натяжной ролик. Он прикручен болтом на 13. И вот его посадочное место. Видите. Также сейчас будем снимать кожух этот, чтобы добраться нам до помпы. Для помпы нам нужно будет открутить эту защиту и также эту шестерню распредвала. Вот мы вставили ключик. Вот сорвали. Так как у нас ГРМ идет вместе, ну, комплектом с помпой. Ну а теперь можно, тут идет 2 болтика на 10, которые держат сам этот пыльник или кожух. И внизу также 2 болтика. После снятия этого кожуха он держится на 4 болтах.
на 12. Только потом можно вытащить насос в воду. И вот у нас видна вся картина. Сальнички вроде не текут. Вот помпа. Она тоже идет под замену. Ну, здесь все будет вычищаться, вымываться, приводиться в божеский вид. С заменой ГРМ мы решили поменять сальник распредвала. Он еще не течет, но он уже такой запотевший. Вот купили также сальник коленвала. Как будем вытаскивать? Берем два самореза, желательно по металлу. В нашем случае конкретно по дереву. Вкручиваем сюда и потихонечку будем плоскогубцами вытаскивать. В принципе, нам хватило и одного самореза. Вот уже я вытащил этот сальник. Теперь все здесь прочистим чистенькой тряпочкой и будем запрессовывать новый сальник. Все мы здесь вытерли, чтобы не было никаких ни раковин, до чистой поверхности. А вот новый сальник. Сейчас его немножечко смажем маслецом новеньким и будем устанавливать. Устанавливать будем, вот здесь есть металлическая часть, металлической частью внутрь. Установили. Как я действовал? Сперва я наживил навал руками его, а далее взял старый сальник и вот такую оправочку. То есть таким вот методом и молоточком пристукивал. Ну вот он залез на свое место. Все получилось, вуаля. После установки верхнего сальника мы займемся установкой помпы, так как это положено по регламенту. Если присмотреться, на помпе есть вот такая вот выемка. Вот видите. И здесь также. Вот она заканчивается, где мой палец. Здесь я сейчас оставлю насечку, чтобы помпу установить в таком же положении. А потом только буду откручивать и устанавливать. Также с помпой вот идет уплотнительное кольцо. У нас совершенно не хотела выходить со своего места, но мы ее все-таки заставили. Я взял рукоятку молотка и ударил другим молотком. И вот она уже отскочила немного. О, все вынялось даже. Как я говорил, на ней был люфтец. Новая помпа вот у нас вот такой вот фирмы. Здесь также должно быть уплотнительное кольцо. Вот оно есть, уже старое. Эту помпу на выброс, новенькую ставим. Предварительно нужно очистить это отверстие. Посадочное место, вернее. Посадочное отверстие вычищено. Я конкретно чистил канцелярским ножом, или можно лезвием. Уплотнительное кольцо одето. И сейчас мы будем ставить помпу. И как вы помните, я говорил, чтобы сделать метку, накернить. Я свою метку вижу и буду сопоставлять вот с этим выступом на помпе. Сейчас ставлю, закручиваю помпу, а тогда, когда буду уже натягивать ремень, посмотрю, нормальная ли натяжка. Должно все быть good. А вот, друзья, каким я методом снимаю шкив на ремень ГРМ. Ну или шестерня, как он там правильно называется. Вот такой съемник. Вообще-то этот съемник позиционируется под, для снятия подшипников. А для снятия такой шестерни он слишком мал. Поэтому я отпустил там. Когда я сниму полностью, я покажу, как я именно снимал. Друзья, с пылу с жару решил вам все показать, как снимал.
Вот съемник для подшипников. Ну, это для подшипников, к примеру, болгарки, таких маленьких электроинструментов. Здесь идут штатно болты, но они были слишком короткие, чтобы обжать эту шестерню. А без этих хомутов губки сразу слетали. Тут, где вкручивается болт, я поставил длинную головку, кажется, на 7, чтобы упиралась этот винт. Ну и так, собственно говоря, снял. И, кстати, желательно, если она у вас плохо снимается, ЗВДшить каким-то средством, чтобы оно там все откисло. Ну, сейчас мы будем тут отмывать, вытаскивать сальник и устанавливать новый. Чистим мы вот таким средством, а шатырим обычной кисточкой. Так как для ремня ГРМ а продувать, как вы поняли, очень компрессором. Для ремня ГРМ любой мусор, песок — это просто бомба замедленного действия. Вот так мы примерно все вычистили. А сейчас будем тем же образом снимать сальник. То есть вкручиваем саморез и выдергиваем. И далее также запрессуем. Старый сальник выходил довольно-таки сложно. А вот новый сальничек. Вот такой марки. Здесь мы прочистили посадочное место. И сейчас будем ставить новый сальник. Сальник посажен благополучно. Сейчас будем ставить шестерню. Вот здесь есть шпоночка. Поэтому здесь гадать ничего не придется. Вот так вот. Легко оно у нас зашло от руки. Потому как я все вымыл, всю грязь, всю нечисть. Ну и далее уже будем устанавливать сам ремень ГРМ. Конкретно сейчас пойдет кожух вместе с насосом ГУР. Ну а далее будет видно. Сейчас мы заведем этот кожух или пыльник ремня ГРМ вместе с ремнем ГУР. Также вот вам совет. Всегда весь крепеж, к примеру, вы открутили этот кожух, весь крепеж ложите вместе с ним, чтобы потом не попутать. Это бывает часто. То длина разная потом болтиком и начинается подбирание. Только так. Никак иначе. Я так храню весь крепеж, когда разбираю авто. Пропустили мы ремень, не закрепляя пока кожух, не закрепляя пока насос. И далее будем устанавливать шестерню, далее пропускать через помпу. И в принципе уже конечный этап — это установить ролик натяжитель, предварительно полностью закрепив этот пыльник. Коленвал и распредвал устанавливаем в верхние мертвые точки. Вот первая, вот вторая. Ролик. Я взял болтик такой тоненький и совместил отверстие. Когда установлю ремень правильно, чтобы он переходил через помпу, обгибался роликом, тогда только можно отпустить. Слава богу, уже установили ремень на распредвале. Верхняя мертвая точка совпадает. И также на коленвале. Ремень ГРМ установлен. Сверяем верхние мертвые точки коленвала и распредвала. И нужно сделать
хотя бы парочку оборотов. Я делаю против часовой стрелки. Вращаю. Вот как раз. 5 стало. Теперь смотрим на коленчатый вал. И вот видите, и тут совпадает. А это значит, что у нас все в порядке. Также нужно смотреть на ролик, чтобы стрелочка стояла напротив такой риски, чтобы там тоже все совпадало. Печечка наша уже выходит в буст. А мы продолжаем заниматься ланосом. Только что мы натянули генератор, ремень генератора. Он идет через насос ГУР. Генератор. В общем, вот здесь нужно было отпустить болт вверху и внизу болт под ключ на 12. Затем натягиваем.